Terima kasih telah menonton! Ми повертаємося до студії громадського телебачення Запоріжжя. Нагадаю, ми зараз у прямому ефірі. Зараз до мене приєдналася Анастасія Перепелиця, це радник Міністерства соціальної політики України з питань внутрішньопереміщених осіб в Запорізькій області. Доброго вечора, Анастасія. Трохи хотілося б з вами поговорити на тему, що це за програма міністерства, яким чином ви потрапили туди, і що взагалі за посада і в чому на чому ви спеціалізуєте. So it is. Приветствую всех телезрителей, спасибо большое за то, что меня пригласили, и благодарю особенно Громадской ТБ за то, что э, все-таки эту тему поднимаете, потому что это очень важно для людей, которые переместились, о том, что, то, что их проблемы не забывают. Э, я работаю сейчас в программе «Советники». Эта программа э, реализуется Канадской негосударственной организацией «Stabilization Support Services» э, при финансовой поддержке э, э, посольства Великобритании. Это совместная программа. С Министерством социальной политики. Вообще в Украине работает около 30 советников. Советники есть в каждой области, советники по вопросам ВПО. И есть советники, которые работают на национальном уровне при министерстве. Наша основная задача это соединить государственные органы власти, да, министерства, министерство, департаменты социальной защиты с самими переселенцами и с негосударственными организациями. То есть вот, так, вот такая программа работает. Мы постоянно находимся в живом контакте с самими людьми, посещаем МКП, мы ведем личный прием переселенцев, постоянно работаем с управлениями социальной защиты, ездим по области, по районным управлениям социальной защиты, проводим мониторинг, пишем отчеты по ситуации в каждой области Украины. і передаємо на національний рівень, національний рівень уже об'щається непосередньо з міністерством, участвует в законодавчій ініціативі. Тож вот така вот програма, очень я считаю ефективна. Угу. Это ж ви досить часто стикаєтеся із переселенцями, так, знаєте, їх проблеми і розкажіть, будь ласка, а яка нині ситуація в Запорізькій області? Скільки внутрішньопереміщених осіб зараз є на території офіційно і якщо є така інформація неофіційно, бо я знаю, що ці дані Они, они расходятся, бывает такие Абсолютно верно. По официальным данным, вот у меня есть подсказка, на 8 сентября у нас официально управ... департаментом социальной защиты было зарегистрировано 107 686 человек. Из них 65 тысяч приблизительно пенсионеров. Если говорить о городе Запорожье, то это 50 тысяч человек, и следующий по численности да, переселенцев, скажем, это город Бердянск, 16 тысяч 700 человек. Вот такая вот статистика. Так, большинство этих людей, они пенсионеры, так? да? И... Да, из зарегистрированных большинство пенсионеров больше половины, вот из 107-65 тысяч человек, это больше половины. Естественно, мы сталкиваемся с тем, что не всегда те люди, которые зарегистрированы как переселенцы, действительно здесь проживают. Кто-то уехал, кто-то не переезжал, кто-то приезжал просто оформить свои социальные выплаты. В июне месяце этого года у нас были приняты очень серьезные изменения в законодательство, в постановление Кабинета министра было принято новое, которое ужесточает порядок контроля за людьми, которые проживают и получают здесь помощи для переселенцев, скажем так. Есть бывают такие шахраи, так? Бывают а... такие выпадки, я знаю. Бывают, понимаете, первое, что я бы хотела еще на что обратить внимание наше, что во-первых, переселенец это не социальный статус, скажем так. Это вот, когда мы говорим да, о там, малообеспеченной семье или матери-одиночки, помощь там, для матери-одиночек, для малообеспеченных людей. То есть мы э, заведомо понимаем, что это люди как, какие-то там с определенным статусом. Есть да, кластер да. да. То Понимаете? когда мы говорим о переселенцах, мы должны понимать, что э, переместился реально целый э, вот, срез населения. То есть есть люди, э, действительно, которые очень нуждаются в помощи малообеспеченных есть люди среднего класса. Ну, об донецких олигархах, я думаю, многие знают, но я не думаю, что это действительно реально какой-то процент. То есть в основном люди очень разные, поэтому говорить о том, что абсолютно все там потребуют какой-то там особой, особой, уваги или особого финансирования. Нет, люди стараются сами, люди уже привыкли, те, кто выехал уже больше двух лет назад, уже многие социализировались, работают. Вот. Ну, естественно, существует огромное количество людей, которые реально выехали у которых разрушены дома, которым некуда возвращаться, у которых на руках дети, старики, э, инвалиды. Этим людям, конечно, необходима наша помощь и поддержка государства. Скажите, э, какие такие наигострейшие проблемы, с которыми вы стыкаются? Это, может быть, жилье, так? Безусловно. Самая главная проблема – это жилье. Ведь э, я вот сегодня смотрела... Э, в газете какой-то вырезка была, что средняя до да, двухкомнатная квартира, средняя стоимость где-то около 3000 в Запорожье. Оренда. Оренда, да. так. И вот в сюжете мы посмотрели, там были съемки в МКП, в общежитиях, в которых размещены. Мы с вами тоже должны себе отдавать отчет о том, что из 100 тысяч, которые у нас зарегистрированы, ну, допустим, это там цифра немного меньше, она сейчас уточняется в связи с новыми постановлениями, в МКП модульное местечко, гуртожитки, там проживает меньше тысячи человек. То есть это меньше одного процента людей. То есть 99 процентов переселенцев, которые проживают в городе Запорожье, в районе, в области, люди, это люди снимают, которые снимают жилье самостоятельно. Арендуют. Своим коштом арендуют, Абсолютно верно. Государство помогает в основном семьям с детьми. Вот есть выплата на так называемые переселенческие, выплата на помощи на аренду и частичное возмещение затрат на коммунальные услуги. Какие это вот На нетрудоспособных это дети и пенсионеры, это 800 на одну да, 884 угу. гривны. Если трудоустроенный взрослый человек, он работает и платит налоги в бюджет города Запорожья, то это 442 гривны. И окремить ей помощь финансовую, они вообще ничего не получимут? Uh, Чего-то такого, которое бы было именно для переселенцев Якось нет. Пенсии, какось, там, пенсии, которые, ну, которые они, пенсии, как бы, да, по закону Украины как пенсию, которую для пенсионеров, для я для Для, а для, как для, для детей да, помощь, помощь на детей, на детей, помощь на по обеспеченности, то есть как и все остальные жители э, и граждане Украины. Анастасия, uh, скажите, а кто допомагает у Запорізькій области больше переселенцам, держава чи люд? Знаете, тут надо оценивать возможности государства, возможности людей, возможности иностранных международных организаций гуманитарных. Государство на первоначальном этапе, скажу так, мы очень хорошо ну, или очень сильно почувствовали помощь волонтеров, о чем я говорю на каждой передаче. И хочу обратить особенное внимание, что 2014 год, э, год начала боевых действий, когда был огромный поток, была эвакуация, э, э, волонтеры помогали больше всех. Они сориентировались быстрее всех. Это наиболее мобильная такая, э, скажем, группа помощников, потому что государство – это машина. У них нет бюрократии. Да, у них нет бюрократии, люди очень быстро помогали, реагировали, за что огромное спасибо. На сегодняшний день, конечно, государство какую-то свою роль играет, но больше я так сказала, что если мы говорили о малообеспеченных или людей там, с инвалидностью, то в многодетных семьях, то это большую, большую очень помощь оказывают международные гуманитарные организации и благотворительные организации. И в чем и полягается эта помощь? Є буває кошти, буває, денежна, буває значить об'язательно є, є, є допомога вещами, єсть єсть, помагають продуктами питания, помагають на медикаменти, помагають матеріально. Це якась одноразова допомога, чи є, мабуть, якісь програми, які передбачають тривалу допомогу, наприклад, матеріально чи там речами, чи побутовими якимось засобами. Нет, ну, я не могу сказать, что она какая-то длительная эта помощь, но у всех, свои, у всех организаций есть свои какие-то критерии, да, оказания помощи. У нас основные организации там в Запорожье, например, это городской центр помощи, который раз в полгода на женщин и детей выдают продуктовую помощь. «Красный крест» периодически выдает помощь, «Каритас» у них свои программы, это международный тоже благотворительный фонд, у них есть свои программы, которые связаны как и с помощью на медикаменты и, и продуктовая помощь, Ніх бувають, то есть ну у всіх крупних організацій гуманітарних у них є свої критерії оказання такої помощі. Скажіть, от якщо нас зараз дивляться переселенці, і вони потребують допомоги, дійсно там потрапили в якісь складні ум умови, життєві обставини. Якось так по пунктах: 5 чи 6 якихось організацій державних, чи волонтерських, чи міжнародних, куди можна звернутися? Ми з вами зараз це обговоримо. А потім, мабуть, що ми окремо це як, як якимось чином дамо на сайті цю інформацію, можна буде знайти, це буде дуже корисна інформація для людей, я гадаю. E, так щоб сильно много не розпилятися, я хотіла б сказати, що можна звернутися у нас у Запоріжжі при МЧСі, Грязнова 65, там по-другому вулиця називається. Е, e, це Фортечна Фортечна 65, пожарка, Все знають. Е, e, є координаційний штаб по вопросам переселенців. туда можно обратиться и получить там практически всю информацию. вся вся информация туда стекается, а всех гуманитарных okay, да центр да они помощи они аккумулируют в, в себе все те чьи волонтерские, державные, международные да так? в любом случае они сотрудничают со всеми организациями, к ним обращаются изначально занимались поселением, когда была эвакуация, сейчас занимаются расселением переселенцев, если нужно жить где-то в местах компактного проживания или общежития. Вот, то есть там обычно есть вся информация. Городской центр помощи, как я сказала, Красный Крест, естественно, это Каритас, это благотворительный фонд Сантис. Также на сайте нашем Радник.орг на страничке советников Запорожской области. Мы также выложили контакты и адреса этих организаций, которые, ну, с которыми мы сотрудничаем. И мы знаем, что они занимаются У вас есть страничка в Фейсбуке? У меня, у меня есть страничка в Фейсбуке личная. А у организации, у организации, организации есть сайт. Радник.орг. Радник, Радник. Радник. Орг. Радник. Орг. Так, я думаю, что мы, мабуть, что наприкінці эфиру зайдем на ваш сайт та и сделаем такие репосты у наших соцмережі, і глядачі наші зможуть знайти цю інформацію і е, е, якось її використати, як, якщо вона їм потрібна. І е, е... Таким чином я гадаю, що ви знаєте ситуацію не тільки по Запорізькій області, так а якісь регіони, які є прилеглі до Запорізької області. Чи є якась різниця у ситуації у проблематики, з якими стикаються переселенці? І є чи якась різниця між чисельністю переселенців? Да, особенность нашей программы заключается в том, что э, мы имеем информацию абсолютно по каждой области Украины. Естественно, ситуация очень разная. То есть у нас есть, как я называю, это поясок, который этот, э, ограничивает, да, граничит с Донецкой и Луганской областью. Это Харьковская, Запорожская, Днепропетровская области. Это которая... наиболее насыщенные переселенцами да. регионы. Не так? считая подконтрольных Украине территории Луганской и Донецкой области. Там максимальное количество переселенцев зарегистрировано. И вот эти наши прилегающие области здесь наблюдается большинство проблем, и в связи с тем, что плюс еще мы же очень близко расположены, постоянная миграция, то есть мы не можем понять, не всегда знаем точную цифру людей, которые проживают у нас реально проживают, которым нужна наша помощь. А чья тенденция до сбільшення кількості, или до зменшення? Э, я думаю, что сейчас у нас ситуация немножечко уже вот э, как устаканилось немножечко, да, так, потому что если мы говорили о том, что э, в прошлом году многие покидали, то есть в, на сегодняшний день многие люди уже определились, где они будут жить. Единственное, что они уже мы... мази не себя так они уже они Да. Единственное, что я вот предполагаю или так вот предвижу немножечко обострение ситуации, то есть оттока обратно на оккупированные территории в э, зимой, зимой, потому что не все переселенцы могут оформить субсидию, а а коммунальные платежи очень у нас будут крупные, то есть в связи с тем, что официальных договоров аренды практически нет, то оформить субсидию им фактически доведеться. нереально, им придется просто э, вернуться, потому что они не смогут оплачивать такие большие суммы, то есть аренда плюс еще огромные. Они будут, будут вынуждены повернуться. Да. Повернуться куда? В свои э, домивки? Да, мне звонили там пожилые люди, там пенсионеры, а можно мы на зиму поедем домой, потому что мы не можем платить так. Но, к сожалению, законодательно у нас э, лимитировано, что если человек больше 60 дней пребывает на оккупированной территории, он теряет статус переселенца. Так, и, э, а заново его э, он э -э, может или нет? Может, э, в зависимости это, от того, сколько он там пробыл, там, через 2 месяца, через 6 месяцев, то есть там у нас на сегодняшний день есть ограничения. И много туда домой? Ну, зараз ця міграція уменьшилась, тобто ми в говоримо там Но я так вот думаю, что за очень вернулись. ситуації. І ви, як людина, яка дуже так дуже тісно працює у цій сфері, що б ви хотіли, мабуть, змінити, щоб покращити, які є, мабуть, пункти, які, мабуть, держава чи люди могли б змінити, аби покращити стан і ситуацію в цілому? я... Uh, yeah. Думаю, что государство идет на, на какие-то улучшения, безусловно, было создано, как вы знаете, министерство по вопросам оккупированных территорий внутренне перемещенным особам. Это уже говорит о том, что э, наконец-то мы э, вышли на какое-то понимание, что это, что это не быстро, что это проблема, что ее нужно решать. Я надеюсь, что государство и это ново, новостворенное министерство э, будет принимать большое активное участие в э, судьбе этих людей. Э, и э, хотела бы призвать всех, людей, которые нас слушают, не поддаваться, скажем так, стереотипности мышления. Понимать, что… Вот мне очень понравилось, что в сюжете люди говорили о том, что все зависит от человека. То есть переселенец — это не какой-то там не страшилка, не бедняк. Это такие же люди, как и мы, соседи, оказавшиеся в такой сложной ситуации. Треба в будь ситуации залишатися перш за все Безусловно. Дякую, Анастасия, что сегодня я с вами